Сегодня первая половина тренировки была направлена на развитие в основном скоростных качеств. После динамической разминки был комплекс упражнений на профилактику травм, на стабилизацию для профилактики травм голеностопа и коленного сустава. И затем упражнения на развитие скорости, на развитие быстроты, частоты движений, скорости, смены направлений были различные упражнения, которые выполняются с максимальной интенсивностью. Это пауза между этими упражнениями, чтобы немного восстановились они между скоростными упражнениями, потому что они выполняются с максимальной интенсивностью и нужно давать паузы отдыха, чтобы они полностью восстановились максимально свежими выполняли каждое новое движение. Поэтому в паузах были еще задействованы квадраты, упражнения с мячами. Вы видели несколько упражнений, где меняется частота и амплитудное движение. Это очень хорошо для развития как бы, переключения между различными действиями. То есть они развивают у футболиста свойства быстро очень менять и направление движений, и направленность движений, включать различные мышцы. Одни участвуют в чистоте, другие мышцы включаются в прыжковых движениях, то есть и различная сила для выполнения этих движений. Это очень хорошо развивает нервную систему, связь нервной системы и мышечной, с мышцами. Без мечей работа тоже важна, нужно и силу развивать, и скоростные качества, и выносливость. Без мячей легче контролировать степень нагрузки, которую получает игрок. А сейчас такой подход, как бы меньше работы уже без мячей, беготни. Больше включается, конечно, мяч во все упражнения. Остался всего один месяц до начала официальных игр. Тем более, что очень много товарищеских матчей будет. И сейчас как бы в процентном соотношении работа на физику, на тактику, она приблизительно уже равна. То есть и на физику, на развитие физических качеств можно 50 на 50, наверное.